Слава Украине! Слава! Слава Украине! Слава! Слава Украине! Слава! Не против чего акция у нас за. Мы за улучшение жизни, мы за улучшение социальных стандартов, мы за улучшение жизни и деятельности бизнеса, как малого, среднего, так и крупного, потому что сейчас уже и крупный бизнес начинает страдать потихоньку от долугих, таких недолугих законов, которые принимают нынешняя власть. Мы за то, чтобы наши родители жили в достойной старости, мы за то, чтобы наши дети учились в наших учебных заведениях и работали у нас в стране. Мы за то, чтобы мы, уйдя на пенсию, могли спокойно передать нашим детям эту страну, чтобы она была надежна в руках. Мы за то, что на нашей земле, на украинской, работали наши люди и получали с нее все, что она может дать. Уволит их по статье. Могою відставки Кабінета міністрів України на підставі воєвиявлення народу України попереджаємо вас про майбутнє розірвання трудового договору з вами за пунктом 2 статті 40-ї ЗОД... з 13 грудня 2011 року. Якщо ви не виконаєте наші вимоги, В них були такі ж гаманці, як у нас діялі. Це від наших дітей. І це, напевно, від якогось мужчини. Короткий гаманці. Розсипаємо, розсипаємо. Нехай наїдяться, не попробують раз їсти, так як їдять наші люди. Я же